В этом видео хотел бы показать способ, как я ремонтирую пробитое колесо, не снимая его с велосипеда. Думаю, это такой способ подойдет, когда находишься в каких-то полевых условиях или нет времени просто снимать колесо. Удобно в тем, что вы сразу обнаруживаете место прокола, и в том же месте может быть какая-то остаться и иголка или еще что-то. В моем случае это была просто очень старая покрышка, очень старая камера. Нужно было временно починить колесо, чтобы, до момента, когда человек купит уже новую камеру и новую покрышку. Ага, вот. Вот это место. Включаем его сразу. Ручкой. Вот. Если можно здесь тоже пометить. Или покрышка, чтобы потом на место собрать. И забегая немножко наперед, скажу, что в процессе оказалось, что эта покрышка была очень старая, и камера тут тоже. И в процессе мне пришлось разбирать большой участок колеса, потому что не видно было явного там какого-то прокола. То есть если бы это было такое точечное место, то можно было разобрать маленький кусочек покрышки и только там достать, извлечь вот этот предмет, чем прокололось колесо, и заделать его назад. А в моем случае пришлось разбирать, во-первых, большой участок колеса, потом в процессе мне пришлось разобрать его полностью, чтобы обработать тальком и засыпать внутрь тальк, чтобы покрышка была очень старая, и оно могло повторно там где-то какой-то мусор или что попасть и опять же пробиться. Это частный такой случай, я думаю, таких случаев практически не бывает, но мне вот такое попалось. Обычно это все намного проще делается, как бы. Вон дырочка тут вот. Вот малютка. To malipуська. Треба zobaczyć, czy nie ma tam jakiegoś kamienia w środku. No tak, bo zawsze jak na przykład ja dlaczego rysuję, żeby wiedzieć, co się stało się. Bo trzeba sprawdzić, że wszystko. Ona nie ma sama tak pięknąć. Chyba nic nie ma w środku. Tak nie widać. Wydaje się, że nic nie ma. Można jeszcze tak zobaczyć. Тут кусочек наждачки. Клей и латки. Обычно, я еще спирт использую. И вот теперь она спустила у нас.
Щоб вона не прилипла до опони. Типа отак от її. Сейчас, секунду. Еще разок. Все.